Вы не против? Я осмотрю ваш дом. Да, конечно. Только я пойду с вами. Здесь одной страшно. Хорошо. Тогда будьте позади меня. Посмотри, что ты наделала. Это все из-за тебя. Если бы ты не вызвала копов, мы бы тихо разошлись. А теперь коп в обмороке, а я стою тут в новогоднюю ночь, как Дед Мороз-неудачник. Вот мудак. Скажи, я долго была в отключке? Около 5 минут. И где этот клоун сейчас? Он куда-то ушел. Наверное, что-то ценное ищет. Ой, простите меня, невежду, совсем забыл представиться. Мое имя Вафлюган Петрович. Из-за всей этой шумихи я проголодался. Вы не против, я перекушу?